Волонтерством мы начали заниматься с того момента, как началась война, фактически, потому что когда наши друзья офицеры э, вернулись в армию, для того чтобы добровольцами вернулись в армию, и обнаружили э, в такую армию в полуразрушенном состоянии, разворованную, но нужно было что-то делать, нужно было идти воевать, и не было элементарных вещей, они к нам обратились, мы естественно быстро отреагировали. Все началось, если честно, вот, с обычных банальных радиостанций, которых просто в армии не было. На тот момент к нам обратились бойцы, наши друзья из 95-ки, мы им помогли. И, собственно, этот первый шаг, он был началом всего, что дальше просто невозможно было остановиться, потому что мы видели эту всю ужасную картину, ездили на передовую, видели, что там происходит, и мы составляли эти списки необходимых вещей и так далее. Ну и суть в том, что когда агрессор пришел в Украину, у нас выбора большого не было. Мы должны были или идти на передовую добровольцами, или по каким-то образом, или же помогать тем, кто пошел туда. Потому що ми прекрасно понимали, що це наша спільна біда, і ми це остановить. Валерія Арушаняна бачив кожен Житомирянин, який, хоч раз проходив через вулицю Михайлівську за останні півтора роки, адже саме там стояла машина організації Рух Автомайдан Житомир, члени якої наполегливо день у день за будь-якої погоди і в спеку, і у мороз збирали допомогу для воїнів антитерористичної операції. Нам особливо не Простые вещи. Скажем, у нас, насколько я помню, когда я там стоял, подходили люди, э, переселенцы из Луганска, из Донецка, молодые люди, э, люди не самые, скажем, обеспеченные, но было видно по этим людям, что они не безразличны, что они... Несмотря на то, что они потеряли самые, одно из самых таких, скажем, важных вещей, так, очаг домашний и так далее, они оказались э, здесь, э, слава богу, в нормальных условиях, слава богу, в мирных условиях. И они были не безразличны, они подходили даже с маленьким ребеночком иногда давали какие-то самые простые вещи, там, может быть, каких-то там 2-3 гривны, 5 гривен. Но эти люди э, знали, что мы делаем одного дела, и мы должны помогать все дружненько армии если мы не можем делать это по-другому как-то валерий арушанян разом с друзями неодноразово був у зоне аТО він відвозив продукты та речи побратимам сегодня каже волонтер допомога людей существенно зменшилась проте він та його однодумці продолжают свою волонтерскую К сожалению я бы не сказал что сегодня мы настолько активны как были год назад это связано с многими факторами во-первых конечно же большинство людей которые считают что война закончилась они не так активны как раньше. Раньше. но, в то же время мы прекрасно понимаем, что в тех условиях даже если нету каких-то очень активных боевых действий, тем не менее ребятам приходится жить в блиндажах, в сырых, мокрых, по колено в грязи, и в этих условиях не, не все достаточно недостаточно качественно снабжается армия для того, чтобы ребята в этих условиях могли себя спокойно жить, существовать и защищать нас. Ну а что касается того, что ну, я не думаю, что мы можем это бросить до тех пор, пока мы все-таки не освободим и не восстановим территориальную целостность и суверенитет Украины. Это наш долг, мы мужчины в первую очередь должны это делать.